Рыжик-пыжик, куда пошел? Чё задумал? Не уходи. Кто там? Нет, не покидай нас, предатель рыжий. Это не последний кот на нашей территории. Какой? Этот рыжий кот бесстыжий меня обижает. Зачем обижать таких красивых котов? Рыжие коты, они всегда бесстыжие. А вот я простой, никого не обижаю. На меня так хочется рыбки. Только не поцарапай теплицу своими когтями. Я ее долго собирал.
камера подвела. Снимал хорошо, а сейчас раз и все. А вот и фокус появился, и камера заработала. Красота. Вот это природа.